Эмпидокл. Из поэмы о природе. Вступление. Ты же повслушай, Павсаний, разумного отпрыска Анхита. Скудные средства у нас в телесных рассеянных членах. Много разительных бед притупляет пытливые думы. Только малую часть узрев человеческой жизни, быструю смертью, как дым и струя, разметаются люди. Только то и узнав, что каждому встретить случилось, в суетной жизни стезе, а всяким не целое ведать. Оку людскому незримо оно, ни уху невнятно, ни умом необъемлемо. Ты же сюда приспешивши, будешь не большее знать, чем смертная мысль воздымает. Но от глаголов моих отвратите безумцев гордыню. Чистый источник из уст непорочных излейте, о боги. Ты же, молю, белорукая, многожеланная дева, муза, ко мне не спошли на послушной тебе колеснице, благочестивую весть, краткодневным сужденную смертным. Пусть не заставят тебя цветы обольстительной славы превозноситься людьми за слова превыше священной дерзости и восседать в обителях мудрости горней. Нет, исследовать должен ты всячески, где что открыто, зрению не более веры давая, чем гулкому слуху, слуху не более, чем языка показаниям ясным. Не остальных твоих членов, где только есть путь для познания, веры твоей не лишай, а исследуй, где что открыто. Свойственно людям негодным сильнейшему слову не верить. Ты же, как то велит откровения правдивые музы, в сердце своем рассеки слово истины, правду, чтоб сведать. Скрыть в сердце немому, как рыба. 4 стихии. Выслушай прежде всего, что 4 есть корня вселенной: Зевс лучезарный, и Аидоней, и живящая Гера, также слезами текущая в смертных источниках Нестис. Но и другое тебе я поведаю: в мире сем тленном нет никакого рождения, как и нет губительной смерти. Есть лишь смешение одно и размен того, что смешалось, что и зовут неразумно рождением темные люди. Чтобы за смесь не явилась на свет, в человечьем ли виде, в виде ли дикого зверя, куста или птицы летучей, люди родившимся это зовут. Когда ж разрешится смесь на части свои, говорят о губительной смерти. Правды нет в их речах, но и я их обычаю верен. Глупые, как близорукая их мысль, коли они полагают, будто действительно раньше не бывшее может родиться, или же нечто вконец умереть и разрушиться может. Ибо из вовсе не бывшего сущее стать не способно, так же и сущему сгинуть нельзя, не подумать об этом, ибо оно, куда ни поставь, там и вечно пребудет. Нет во всем нигде пустоты, как нет и излишка. Нет во всем нигде пустоты, и откуда ей взяться? Мудрый муж никогда в своем сердце того не помыслит, будто жизни предел в том, что жизнью зовем мы, положен, будто лишь в нем до поры люди есть, и во зле, и во благе, а до него ничто, и после в ничто разрешаться. Любовь и раздор. Мнится, как были они искренни, так и впредь они будут оба они наполнять несказанное время. Речь моя будет двойной, ибо то прорастает единством многость, то вновь разделяется рост единства на многость. Смертных вещей двояко рождение, двояко и гибель, ибо одно от слияния всего и родится, и гибнет, и в разделение всего растет и гибнет другое. Сей беспрерывный размен никак прекратиться не может. То любовью влекомое сходится все воедино, то враждою раздора вновь гонится врозь друг от друга. Так, поскольку единство из многости вечно родится, а разделением единства опять совершается многость, то возникание в них есть, но нет в них стойкого века. Но поскольку размен сей никак прекратиться не может,
Вечно постольку они, неизменные, движутся в круге. Выслушай слово мое, от учения множится разум. Как я и раньше сказал, поясняя предел рассуждения, речь моя будет двойной, ибо то прорастает единство многость, то вновь разделяется рост единства на многость. Огонь и воду, и землю, и воздух безмерно высокий. Вне их вражда смертоносная, всем равновесная порознь. В них любовь, в ширину и в длину одинакая всюду. К ней обрати созерцание ума, не сиди ослепленный. Ею считались всегда проникнуты смертные члены. Ею доброе мыслит, и ею согласное деют. Радостью и Афродитой богиней ее величая. Но что она одна извилась за всеми за теми, смертные люди не знают. Послушай же верные речи. Все те стихии равны, и все одинако исконны. Всякое, однако, и должность иная, и свойство иное. В круговороте времен есть доля господства для каждой. К ним ничто не прибавится, в них ничто не убудет. Если бы гибли они беспрерывно, то их бы не стало, что и откуда тогда бы вселенную снова воздвигла. Где же погибнуть бы им, если места от них нет пустого? Только они и есть, и все те же, но входят друг в друга, и, становясь то одним, то другим, остаются все теми ж. Ясно то можно узреть в совокупности членов телесных, то любовью влекомые сходятся все воедино, части целого тела в расцвете жизненной силы, то, напротив, враждой разъятые злой, каждый порознь в шумном прибое житейского моря у брега блуждают. Так у растений бывает, у рыб, населяющих воду, так и у горных зверей и у птиц, ладей окрыленных. Но на свидетельство прежних речей обрати свои взоры. Может быть, что-нибудь там недостаточно сказано было. Вот пред тобой лучезарное солнце, горячее всюду. Вот и бессмертная часть, залитая сиянием светлым. Вот и дождем нисходящая темная хладная влага. Вот из земли течет вкорененная твердость и тяжесть. Все во гневе они разновидны и врозь существуют, но в любви сочетаются, страстью пылая взаимной. Ибо из них все то, что было, что есть и что будет. Ибо из них деревья, из них стали мужи и жены, дикие звери и птицы, и в море живущие рыбы. Также и боги из них, многочтимые, долгие днями. Только они и есть, и все те же, но входят друг в друга. Разный вид принимая, настолько их смесь изменяет. Все они — солнце, земля, необъятное небо и море. Все стремятся равно к единению всеми частями. Сколько их не блуждало бы врозь по смертным составам, так равны и все те, что более склонны к смешению, друг на друга похожи, в единой любясь Афродите. Те же, что сильно враждебны, взаимно с собой разногласят, происхождением, смесью и формы своей отпечатком. Купно сойтись не способны они, и много им горя, так повелел раздор, такую им давший природу. Как живописцы, глубоким умом изучившие искусство, дар многоцветный бессмертным богам принести собираясь, краски различные в руки берут, и потом соразмерно смешивать их начиная, одних и других понемногу, образы схожие всяких предметов из них производят, то вырастают деревья, то мужи выходят и жены, дикие звери и птицы, и в море живущие рыбы, даже и боги почетом отличные, долгие днями. Так до ума твоего не коснется обман заблуждения, будто иной есть источник всех смертных существ, что в несметном множестве явлены нам. Убедись, глазу Бога ты внемлешь. Главу на главу взгромождая, не добрести до конца по тропе единого сказа. Ведь что нужно, то славно поведать и дважды. Властвуют поочередно они во вращении круга, слабнут и вновь возрастают, черед роковой соблюдая.
Только они и есть, и все те же, но входят друг в друга и возникают в обличии людей и различных животных. То любовью влекомы сойдутся в единый порядок, то враждою раздора вновь гонятся врозь друг от друга, вплоть до поры, когда, покорясь, воедино срастутся. Так, поскольку единство из многости вечно родится, а разделением единства опять совершается многость, то возникание в них есть, но нет в них стойкого века. Но поскольку размен сей никак прекратиться не в силах, вечно постольку они, неизменные, движутся в круге. Сферос, его разложение и воссоединение. Там различить невозможно ни солнце, проворные члены, ни косматую силу земли не увидишь, ни моря. Так, под плотным покровом гармонии, там утвердился Сферос, шару подобный, гордясь, что единствен и замкнут. Ни непристойной борьбы, ни раздора нет в его членах. Равный то отовсюду и всяких лишенный пределов, Сферос, шару подобный, гордясь, что единствен и замкнут. Нет у него ни двух ветвей, что из плеч вырастают, нет ни быстрых колен, ни ступней, ни частей детородных. Сферос, шару подобный, был равен себе отовсюду. Но как скоро раздор возрос и окреп среди членов, вспрянув в высокую честь, когда совершилось время, определенное их череде великую клятвой. Дрогнули Божии члены один за другим чередою, как смоковничный сок молоко заставляет седаться, склеив муку ячменя с водою. Но, обратившись вспять, пойду по пути песнопений, раньше избранному мною из глагола глагол извлекая. После того, как раздор отошел в глубочайшие недра вихря, и стала любовь средоточием круговращения. В ней сливается все воедино, однако не разом, но постепенно, оттоль и отсель, доброходно сближаясь, а из смешения того несчетные толпища смертных. Многое, впрочем, в смеси чередуясь, легло, не смесившись, и тяготело оно к парящему свыше раздору. Ибо раздор не вполне отступил ко внешним пределам круга, но частью остался в телах, а частью исторгся. Вечно он истекал вовне, и такой же мерой вечно вливался наплыв любви, бессмертной и кроткой. Тотчас сделалось смертным, что прежде было бессмертным. Чистое в крепкую смесь обратилось, свой путь изменивши, а из смешения того несчетные толпища смертных в образах многоразличных и дивных на вид происходят. Соединялись они, а раздор отступал до предела. Тело земли из земли, из эфира эфир вырастает. Состав мироздания. Прежде всего тебе я скажу о первых началах, в коих возникло все то, что ныне мы зрим во Вселенной. Бурное море, земля, увлажненный воздух, и с ними тот титан-эфир, что кругом облек мироздание. Если земли глубина и эфира простор беспредельны, как то гласят празднословные многих людей утверждения, мало и узревших удел из всего, что открыто познанию, с кротким ликом луна и разящее стрелами солнце, стекшись огонь воедино, обходит великое небо. Луна лучи у него затмевает, прямо под ним протекая и тень полагая на землю, той ширины, какая луне светлоокой присуща. Солнечный свет, отразясь от широкого лунного круга, солнце бестрепетным ликом к Олимпу свой свет отражает, круглый заемный свет обтекает всю землю по кругу. Втулка так в колеснице вращается, а по ободьям. В лик священной владыки глядит, предлежащий пред нею. Ночь же земля производит, лучи преграждая собою. Ночи пустой, слепоокой. С моря приносит Ирида дождь проливной или ветер. Под землей горит много огней. Двигался именно так он в то время, но часто иначе.
Длинными в землю эфир проникал, внедряясь корнями. Море под земли. Быстрыми солнца лучами разимая, соль отвердела. Состав живой природы. Выросло много голов, затылка лишенных и шеи. Голые руки блуждали, в плечах не имея приюта. Очи скитались по свету, одни, без лбов сиротея. Одночленные части блуждали. Но как скоро тесней божество с божеством сочеталось, стали тогда и они, как попало, сходиться друг с другом. Множество также других прирождалось к ним беспрерывно, с ногами без сил и с руками без счету. Множество стало рождаться двуликих существ и двугрудых. Твари бычачьей породы являлись с лицом человека. Люди с бычачьими лбами, создания смешанных полов, женщин с мужчинами смесь, с бесплодными членами твари. Ныне услыши о том, как огонь, выделяясь особо, вывел в ночи сокровенные отпрыски многострадальных жен и мужей, ибо речь-то не будет пуста, не бесцельна. Цельноприродные облики первыми встали из персти, равную долю тепла имея и равную влаги. Огонь их выталкивал вверх, сочетаться желая с подобным, вовсе еще не имевшим ни милого образа тела, ни звучавшей речи, ни мужам присущего члена. Надвое членов природа разорвана, часть у мужчины. После приходит желание, зрением будя вспоминание. Семя. В чистое место вольется, и ежели встретится с хладом, женские даст плоды, а если с теплом, то мужские. В более теплых частях самец зарождается в чреве. Вот почему все мужчины смуглее и членами крепче, и волосатее жен. В месяц 8, в день 10, сок появляется белый. После того, как земля в совершенную гавань Киприды якорь забросила, равными там сочеталась частями, с ясно-блестящим эфиром, с Гефестом и с влагой дождливой, разве лишь малой частицей, то меньше, то больше бывая. Вот откуда и кровь, и прочие виды все плоти. Но земля, преблагая в своих мощногрудых горнилах, 2 из 8 частей получила от светлой Нестиды. Дважды же 2 от Гефеста, из них стали белые кости, с вязями дивной гармонии, складно с собой сочетавшись. Если вера твоя ненадежна в мои поучения, как и смешение воды и земли, и эфира, и солнца, образы все и цвета приходящих возникли созданий, все, сколько ныне на свет их вышло из рук Афродиты, как деревья огромные вышли, как рыбы морские. Землю Киприда дождем оросив и согревши дыханием, образы в быстрый огонь придала их для твердой закалки, рыб обильно семенных, ведя неразумное племя. Внутренность тела плотна, но рыхлы наружные части. Свойство такое они получили из длани Киприды. Так то бывает у тварей морских, скорлупой отягченных, у черепах, у улиток, закованных в каменный панцирь. Видно у них, как земля селилась в поверхности кожи. Вечно зеленые, вечно плодовые, в силу состава, воздуха, круглый весь год процветают плодов изобилием. Рослая маслина прежде всех прочих родит свои яйца. Позднего сбора гранаты и яблоки с сочным наливом. В кору проникнув извне, вином бродит в дереве влага. Волосы, листья и перья густые у птиц и на рыбах. Плотный покров чешуи из одной происходят основы. Спину ежей покрывает щетиной колючая грива. Жизненные процессы. Как путешественник в бурную ночь, собираясь в дорогу, в ярко горящем огне очага запасается светом и зажигает фонарь, защищенный от всяческих ветров, тщетно бушующих ветров дыхание он отражает. Свет же, поскольку он тоньше, наружу проходит,
лучами неодолимыми, путь освещая вперед от порога, так и огонь изначальный, что в глаза покровах и тканях, тонких, дивно насквозь пробуравленных в виде воронок, замкнут, за круглым зрачком стал с этой поры укрываться. Ткани удерживать стали наплыв обтекающей влаги, доступ огню открывая наружу, поскольку он тоньше. Кроткое пламя в глазу с частичкой земли сочеталось. Неутомимые очи из них создала Афродита. Та Афродита, искусная в скрепах любви единящей. Зрение одно из обоих, глаз. Знай, из всего, что родилось, тончайшие токи исходят. Сладкое к сладкому, горькое к горькому стало стремиться. Кислое с кислым сошлось, теплота с теплотой сочеталась. Смесь охотно с вином образует вода, но не с маслом. С оловом медь в смеси. Светлый бузинный багрец мешается с цветом вессона. Черный цвет на дне реки происходит от тени. То же самое видно и в гротах пещерообразных. Как создавать все глаза, под дланями стали киприды. Вот как вдыхание, выдох и вдох происходят. Из плоти трубки, лишенные крови, к поверхности тела подходят, в устьях которых наружные кожи покровы сквозными мелкими щелями густо усеяны, так что для крови доступа нет, но эфир проникает легко через поры. Всякий раз, как оттуда нежная кровь отливает, бурной волной эфир устремляется внутрь с клокотанием. Но лишь только прильет она вновь, он опять вылетает. Так играет клипсидрой из ярко блещущей меди девочка. Ибо когда, зажавши отверстие трубки ручкой хорошенькой в мягкую массу воды серебристой, этот сосуд она погрузит, то воды он не впустит, воздухом сжатым ее тесня от частых отверстий. Но лишь только откроется выход стесненному току, воздух уйдет, а влага войдет в количестве равном. Точно так же, когда заполнена медная полость влагой, а выход сосуда зажат человечьей рукою, внутрь устремляясь извне, эфир препятствует влаге, сам занимая место при свистящем сетчатом входе. Но с удалением руки обратное прежнему зрится. Воздух втянется внутрь, влага выйдет в количестве равном. Точно так, когда нежная кровь, разлитая по членам, вспять обращаясь, вовнутрь отливает течением эфира, тотчас же, бурной волною вздымаясь, ей вслед проникает, но лишь прильет она вновь, он выйдет в количестве равном. Пес, чутьем находя частицы животного тела, те, что на пастбище сочном от ног остаются у дичи, так у всего, что живет, обоняние есть и дыхание. Воля судьбы такова, что присуща всем тварям разумность. И поскольку тончайшие тельца столкнулись в падении, сердце питается кровью, прибоем ее и отбоем. В нем же находится то, что у нас называется мыслью. Мысль человека есть кровь, что сердце вокруг омывает. Разум растет сообразно тому, что встречается людям. Ибо из них все, что есть, сочеталось в стройный порядок. Ими же думают люди и чувствуют радость и скорби. За день, поскольку свою изменяют все люди природу, ночью постольку всегда предстают переменчивые мысли. Землю землей созерцаем, и воду мы видим водою, дивный эфир эфиром, огнем огонь беспощадный, также любовью любовь и раздор ядовитым раздором. Заключение. Если в мои поучения, твердому веровав сердцем, чистую мыслью станешь ты их созерцать благосклонно, то, несомненно, они на всю жизнь тебе будут опорой. Множество также других обретешь из них ценных стяжаний, ибо они вытекают одно из другого, согласно с качеством каждого. Если же будешь стремиться к иному, в чем бесконечных скорбей и забот притупляющих бездна, скоро покинут тебя мимолетные эти стяжания, к милому лону, родившему их, воротиться желая,
ибо знай, что во всем есть разумности доля и мысли. Зелье узнаешь, какими недуги и дряхлость врачуют. Только тебе одному и открыть это все собираюсь. Ветров, не знающих отдыха, ярость удерживать будешь, что, устремляясь на землю, порывами пажити губят. Если ж захочешь, обратное вновь их воздвигнешь дыхание. Мрачного после ненастья доставишь желанное ведра. В летнюю ж засуху зелень питающий вызовешь ливень. Хлынет потоками влага с эфирного неба на землю. Даже усопшего мужа вернешь из чертогов Аида. Благодарю всех за прослушивание.